Прекрасная пора осень. Как хочется сходить в лес по грибы, пособирать листочки, просто прогуляться. Как вдруг приходит он, этот страшный и противный кашель. И как только с ним не борешься, ничего не помогает. Что поделать? Приходится кучу денег тратить на одни только лекарства. Предлагаем вам забыть о кашле навсегда. Только в интернет-магазине сибирского чая вы найдете верное средство для борьбы с кашлем. Изготовленный по древнему рецепту народной медицины, наш фиточай является наиболее эффективным природным средством. В его состав входят корни алтея, трава чабреца, трава душицы, мать и мачеха, зверобой, листья шалфея и цветки ромашки. Состоящий из натуральных продуктов, наш чай будет полезен как для взрослых, так и для детей. Сама природа поможет вам быстро и надолго избавиться от кашля и обрести силу и энергию. Только с нашим интернет-магазином сибирского чая вы всегда будете здоровы, несмотря на погоду и времена года.